Да. Здравствуйте. Мы находимся в Симферопольском аэропорту и пытаемся выяснить, что же здесь происходит и как российская армия, великая красная армия Путина, захватила Симферополь и вообще, как она угрожает всему миру. Вот мы видим, что стоят бойцы, которые защищают. Я так понял. Ресторан. Ресторан, ресторан охраняете? Правильно написано на ресторан, поэтому я, я смотрю подразделение заняло ресторан Освободительные войска стоят рядом. Я так понял. Вот мы сейчас идем Ну, вы знаете, как американские войска обычно ставят. Они обычно ставят потом ставят БТРы, потом ставят обязательно какие-то бойницы. И, в общем-то, никто подойти не может. В нашем случае мы можем к ребятам подойти и поприветствовать их. Здравствуйте, россияне. Я тоже русский. Правда, бандеры. Тем, против которых вы собираетесь воевать и убивать. Вот, и... Где моя камера? И вот Путин, оказывается, присылает молодых пацанов, чтобы их просто здесь убили. Потому что на самом деле, посмотрите, вот у меня в руках обычный банан. Если бы это был пистолет, они бы уже два были бы застрелены человек, проезжающий здесь, может этих двух ребят, у которых есть матеря, попросту застрелить. И это, конечно, неприятно. Смотреть на это вот подошли другие. Боевики. Очень, Очень местный... приятно. Мы их постер... тоже постреляем. Вот. Нас, русских бандеровцев, они, к сожалению, не слушают. Бандеровцев no. вообще yeah. не слушаем. Yeah. Я, я киевский миллионер. Я приехал вам рассказать, что если yeah. Крым будет с Путиным, вы будете разорены. Yeah. Вы а а я нищий Крыма. А вот я... это очень плохо. Если вы будете с Путиным, вы а будете вы, еще пожалуйста... более нищими. А вы, пожалуйста, подойдите а сюда. Я вам yeah. в камеру Давайте, расскажу, поговорите. что творится. Расскажите. Так, пацанов мы постреляли. Я к чему говорю, что я сейчас договорю. Вы не сможете для... пацанов пострелять, потому уже что весь постреляли. народ Крымский ничего за пацанов. А, весь народ, а, вот смотри, девочки. Я, я вам сейчас дам слово сказать, не переживайте. В чем суть провокации Путина? Весь я народ, весь украинский народ. Я, сама я смотри... показываю, как незащищенные русские солдаты, у которых есть матеря, подставлены здесь под пули. Потому что они не охраняются никем. И это является действительно провокацией Путина. Потому что он сюда привез людей, которых фактически пацанов подставил под путь. Раз уж правда. там такие бандеровцы, да. раз они с такими винтарями, значит, значит смотрите, они могут их убить. Правда то, И вот что я, я крымчане... их атакую с бананом. Фактически вот, а банановая а я, а а я атака. Понимаю, а он вас, не забирает. вас Как миллионер. У нас война. Так вот, киевский миллионер приехал, чтобы рассказать. Что крымчане

на не напал какой. чувак с бананом. Человек с бананом. Человек с, да, с <свят> бананом <свят> месяц действительно напал. Он Ребята, был бы сейчас здесь на полу. Ребята, мы пол. <свят> Если <свят> вас закроют, сейчас не будет, мы не нищим. Мы и так А мы до этого были что Мы, мы, мы до не были богаты. Мы до этого были Это 5 тысяч. Это отменить налоги на вас. Вот это требует. Чтобы с ну, до сих пор, когда в долю налоги качали Киев, в Киев, десятикратном а размере, О, об этом не думали? Когда с, Киева, не когда с Киева, подождите, когда с Киева приезжали, бананически. смотрите, политические, смотрите политические. когда с Киева приезжали и самозахваты делали, весь полуостров, да. это не говорите, вот вы, у вас деньги в кармане, вы делали самозахват. Да, так что ваш банан засуньте у да, вашим правителям, киевским правителям, в то место, откуда они каждое утро выходят. Так давай, что давай, давайте убирайте давай, свои давай, камеры и давай, как давай. вы кричали а дети отсюда, ребята. Идите там не в Киев, в Бандеру, держите фашистские флаги. Да с оккупантом я не стоит за щитом. Только смотри сюда. То я не дам ни одному коричневому чуми фашисту. Чтобы на нашей земле... Что ты дашь? Я не дам. Сейчас Путину по жопе мировая общественность надает. Мировая общественность поцелует Путину в жопу, поверь мне. Путина нечего целовать, он старый козел. А старый козел, а, а, вы, а вы, а вы, а вы сосете сиську у Юли. Идите сосите дальше. Меня Юля не интересует, а мне не нравится. Не мне нравится. Я сиську не буду. А этот пепе, полупетик, нравится. а этот полупетик нравится, да, Юлий Представить. А кто, а кто нравится. тебе нравится, тогда? Я нравлюсь. Молодец, дай а. Все. И Крым нравится. Молодец. Правильно? Молодец. И я хочу, чтобы вы зарабатывали деньги. Молодец. Молодец. Давай. Так вот с Путиным вы зарабатывать не будете. Давай полмиллиона я буду не зарабатывать с Путиным. Приезжай Будет. в Киев, в мой офис, я тебе все покажу, расскажу, как. И книгу еще подарю. Не надо. Как мне стать книги. авантюристом? Все, у меня, я боялся. Не пойду. надо мне книги. Так, у, меня у, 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 у меня есть детали. Помните? Вот посмотрите на русского бандеровца. Балашова. Геннадия Викторовича, Нет, на Юпитере. Тебе, тебе не стыдно. Я никогда не слышал. Что... А сейчас полюбил. Полюбил. Знаете почему? Знаю. Потому, а что, потому что, что они Януковича, стал выгнали. Януковича выгнали. Януковича это главное было. Так, мы Кто тоже выгоняем. Правильно, гоните их. А Все. с кем мы сейчас? Подожди, это народ. Это мы братский народ. Это либо народ мы. крымский. Я русский, ты татарин такой. Я армянин. Армянин, тем более. Интересно. Армянин, который воюет. Армянин ну, не воюет, а армянин защищает свою землю и свою семью. Хорошо сейчас у Путина в Армении. Что? Отлично. Да? Отлично. Да? да. А я слышал там дефолт. Нет. Ну что слышал? Все, ребята, есть, пока. Есть. Спасибо пока. за внимание. Вы, Вы забили свой банан на Ютубе. Отнесите, Болосов. отнесите да. этому Юлину, который правую сиську сосет Юли, Пускай Есть? Вы сказали у вас денег нет? Давай. Банан. В общем, первый пост мы взяли буквально бананом. Сейчас пойдем следующий брать.